Скрипит паркет? Чаще всего проблема даже не в самом паркете. Первая причина – пустоты под покрытием. Когда клей лег неравномерно, доска начинает играть и скрипеть. Вторая – неровная стяжка. Перепады в несколько миллиметров со временем превращаются в скрип паркета. Третье – если фанера уложена с ошибками или подложка слишком дешевая, то скрип гарантирован. Четвертое – неправильные зазоры и скрип паркета уже через пару месяцев. Пятое – паркет часто скрипит зимой из-за сухого воздуха. Важно! Иногда проблему можно решить без полной разборки. Если хотите, чтобы я подобрал правильную конструкцию пола именно под ваш объект, напишите кодовое слово «Ларик».